Добрый день, зрители моего канала на YouTube. Открыл его совсем недавно. Канал связан с отопительным оборудованием, как вы уже поняли, печами, каминами, дымоходами. Сегодня перед вами итальянский камин Изота с чугунной плитой. Мы, правда, вот сейчас сняли, пока сейчас монтаж будем вести. 9 киловатт на 90 квадратов помещения, примерно около 200 кубов она отапливает воздуха. Сегодня мы вам продемонстрируем, как правильно собрать своими руками дымоход типа сэндвич, пройти через стену, через перекрытие, то есть все правильно заизолировать и выйти через крышу. Смотрите. Для начала нам нужно собрать выходящий патрубок дымохода чугунный, то есть один элемент, вот второй, третий, то есть закрепить все это, посадить на специальную огнеупорную мастику. Нет, это не реклама мастики, это просто хорошая мастика огнеупорная. Сейчас мы это все соберем и поставим его сюда на постамент и будем дальше работать. Вот мы сейчас с напарником собрали вот эту вот так называемую конструкцию, то есть выходной патрубок диаметром 150 мм, 3 чугунные составные, все это закрутили, посадили на огнеупорную мастику, подвинули, разметили, то есть отверстие для сэндвича трубы, проходником собрали конструкцию, то есть поворот на 90 градусов, 150 диаметром 0,8, стартовый адаптер под сэндвич фирмы Ferrum, воронежские трубы, очень хорошие, показывается нормально, толщина 0,8, 600 градусов. Так, вот мы пробили дырку, получается стена, блок 20 сантиметров, утеплитель, поставили печку на постамент, угол у нас идет 90 градусов, стартовый адаптер, экран защитный. Сейчас мы сдвинем по уровню. С той стороны сейчас начнем монтировать дымоход, ставить тройник, все дела, монтажную площадку и потом покажем дальше. Итак, мы вывели уже сэндвич трубу через стену, вывели уже трубу, заполнили тут все базальтом, закрыли, то есть защитным экраном, все это нормально. Сейчас дальше собираем что? То есть сэндвич тройник у нас, который сейчас отсюда выйдет, будет стоять на площадке, на монтажной специальной, на что весь вес будет держаться на ней, на консолях, то есть к стене. Сейчас мы это все будем делать. Далее заглушка, тут краник, сейчас поставим и дальше уже вам покажем, что это. Вот все, мы установили консоль, монтажную площадку, заглушку с конденсатоотводчиком, сэндвич тройник. Далее, сейчас далее скажу. По факту сейчас насчет стены фасада, вот тут такие всякие косяки. Хозяин был оповещен о том, что когда будем крепить, все будем ломать, то есть зря сделал штукатурку, все, то есть получается утеплил дом. Сейчас по новой придется все это клеить, скотч малярный, все это заделывать. Но это ничего, он сказал, это мелочи, поэтому главная работа, чтобы печка работала. Далее, по факту, сейчас мы ставим дальше трубы, метр-две трубы, потом углы, надо обойти это окно, чтобы вдоль окна не шло. И получается дальше дырявим крышу, и сквозь крышу проходим, потом уже конечный результат вам покажем, потому что тут ничего сложного нет. Вот мы добрались до крыши этого замечательного дома, в Лаву мы сейчас, в Сочи. Вот отверстие сделали, получается, под дымоход. Уже все собрано, сейчас ждем, подвезут крышную разделку, мастер флеш, другими словами, от дождя, который защищает. И все выведем, и все покажем. Всем спасибо, ждем дальнейших движений. Вот такой вот получился у нас дымоход. Фотографию крыши выложу позже. То есть получается тройник, метр, угол 45, 2,5 метра, 2 трубы, одна на крыше. В общем, прилично, утепленная труба. Сейчас покажу сверху. Вот он, дымоход у нас козырек прошил.